колоннами проходили участники парада мимо Ленинского мавзолея. Закаленные в боях отважные пехотинцы, герои Великой Отечественной войны. Главные отряды вооруженных рабочих, готовых сражаться до последней капли крови за свой родной город. На площадь вступает кавалерия. Еще не раз Красная конница даст почувствовать врагу силу своего сабельного удара. Героям, артиллеристам, мужественно отражающим фашистские полчища. Парад завершили 200 танков, 200 стальных крепостей, готовых грозной смертью обрушиться на фашистскую гадину.
снежный буран не дал возможности принять участие в параде 300 самолетам, в полной готовности ждавшим приказа о вылете. Осененные победоносным знаменем Ленина, ведомые Сталиным, советский народ и его Красная Армия разгромят и уничтожат немецких захватчиков. Наше дело правое. Победа будет за нами.